Добрый день, опочане! Вот и пришла очередная 76-я годовщина победы нашего великого народа в этой тяжелой, многотрудной войне с фашизмом. И мы вас с этим поздравляем! Помните наш народ-победитель, который воевал под нашими красными флагами. Только под красными флагами мы победили, а не под какими другими. Сегодня добровольно присоединились к акции памяти огромное количество народу. Видно, что люди чтут память наших предков. Наше знамя, красное знамя. И мы верим, что количество участников, добровольцев, будет с каждым годом расти. Многократно!
все времена священной земли помните, а тех, кто уже не придет никогда, помните. Детям своим расскажите, чтобы помнили. Детям детей расскажите, чтобы тоже запомнили. С праздником Победы! Великой Победы! Ура!